Ну и как бы нажмем на Payer, естественно, зарегистрироваться нужно. Так как я уже здесь зарегистрирован давно, я просто перейду в свой аккаунт. Вам нужно будет нажать регистрация и зарегистрироваться. Так как я не так давно начал здесь зарабатывать, конечно, результаты мои еще не такие большие, но все равно есть как бы уже есть начало, есть старт и есть к чему стремиться. В общем, давайте перейдем в рубрику рефералы. Зарабатывать мы здесь будем с помощью рефералов, ребят. Здесь очень крутая партнерская программа, ребят. Реально, вот начинается с 10%, то есть вы получаете 10% от любых махинаций с деньгами здесь, которые делают ваши рефералы. Только вы получаете от комиссии Payer. То есть получается, допустим, человек переводит там что-то в ваш реферал, да, какую-то сумму. У него, допустим, комиссия там 3%, да, и получается с этих 3%, которые получает Payer, вы получаете 10%. Максимум можно до 25% дойти. То есть, ребят, ну, у меня уже вот всего лишь 192 реферала и уже обменов на $4000, ребят. Ну, как бы, блин, это прикольно. Прикольно на самом деле. Вот будет скоро у меня 15%, как осталось еще, ну, почти $1000. То есть это следующий план будет $5000. Вот, и так до 25%. 25% будет максимальное. Итак, смотрим, ребят, вот рефералы. И они здесь обменивают деньги, получают, там, зарабатывают, выводят с помощью Payer кошелька на эти, как их там, на банковские карты. Вот, также зарабатывают криптовалюту, да, здесь переводят. То есть здесь все как бы очень просто это можно делать. Вот, и вот такие вот отчисления я получаю. Вот, там 12 рублей, рубль там. И здесь разные, там 11 рублей, рубль, вот еще там есть. Дальше, ну, видите, много кто ничего не происходило, как бы. То есть много кто ничего не делает, не переводит. Вот 3 евроцента заработал, 13 рублей вот от кого-то получил. То есть, да, конечно, это небольшие деньги, там 1 цент, 12 рублей. Вот, но самое главное, ребят, то, что это уже работает, и я только начал это делать, и поэтому, если вы об этом еще не знали, ребят, об этом на самом деле мало кто знает, видите, аж 125 рублей вот от кого-то получил, 25 копеек. Ну, в общем, разные цифры. Вот, и я эти денежки вывожу, как бы без проблем, себе на карту, кидаю, все путем. Вот, здесь как бы и криптовалюту можно хранить, видите, да, вот у меня битка немного есть. Как бы биткоин кэш, вот лайткоины у меня тут есть. В общем, это все можно выводить на рубли с помощью Payer кошелька, ребят, это реально очень круто. Ну, как бы вообще классная тема. Поэтому каждому советую, пробуйте, ребят, приглашайте людей, приглашать можно по-всякому абсолютно. Можно приглашать от того, начиная, как, допустим, как зарегистрироваться в Payer, да, кошельке, объяснить людям. То есть есть такой запрос в интернете, вот, и как бы там, допустим, как заработать на Payer кошелек, как там выводить криптовалюту с помощью Payer кошелька и так далее. Множество есть интересных тем, поэтому пробуйте и зарабатывайте на Payer кошельке, ребят. На этом все. Статья будет под этим видео. Не забывайте подписываться на мой канал, ребят, чтобы не пропускать другие видео. Реально пытаюсь что-то делать для вас. Ну и как бы что-то делаю. На этом все, ребят. Удачи вам, больших вам заработков, чтобы все у вас было классно в жизни. Пока.